Здравствуйте, уважаемые телезрители! В эфире программа «Беседы у камина». Сегодня мы затронем вопрос, который люди обычно стараются не задавать себе. Но зная ответы на него, можно избежать многих ошибок в жизни. Вопрос звучит неожиданно. О чем сожалеют люди перед смертью? Когда Джорджа Бернарда Шоу спросили на смертном одре, что бы вы сделали, если бы могли прожить жизнь заново, он задумался, а затем с глубоким вздохом ответил: «Я бы хотел стать тем человеком, каким мог стать, но не стал». По рейтингу 5 самых распространенных сожалений, которые произносят люди, на первом месте стоят слова: «Я сожалею, что у меня не было смелости, чтобы жить жизнью правильной именно для меня, а не жизнью, которую ожидали от меня другие». Это наиболее распространенное сожаление среди людей. Когда люди осознают, что их жизнь почти закончена, они могут оглянуться назад и легко увидеть, какие их мечты остались нереализованными. Очень важно попытаться реализовать, по крайней мере, некоторые из наших основных желаний на своем жизненном пути. На втором месте люди сожалели, что так много работали. Это чувство особенно было присуще мужчинам. Они жалели, что потратили большую часть своей жизни на однообразный труд для добывания средств и мало проводили времени со своей семьей. Третье место заняло сожаление о том, что в жизни не было смелости выразить свои чувства. Многие люди зачастую подавляли свои чувства, чтобы сохранить определенные взаимоотношения с другими. Кто-то не говорил слов благодарности своим родителям, кто-то смущался проявления нежности к детям, а кто-то скупился на простые слова любви. Все эти чувства подавлялись внутри всю жизнь, приводя в конце к огромному сожалению. «Мне жаль, что я не поддерживал отношения со своими друзьями», звучит четвертое сожаление. Часто эти люди действительно даже не осознавали всей пользы поддержания контактов со своими старыми друзьями, пока до их смерти не оставалось несколько недель, и уже не всегда была возможность их разыскать. И заключительное, пятое сожаление звучит так: «Мне жаль, что я не позволил себе быть более счастливым». Многие до конца не понимали, что их счастье – это вопрос выбора. Из-за страха перед переменами они притворялись перед другими и перед самими собой в том, что были довольны своей жизнью. Этот рейтинг был составлен одной женщиной, которая проработала много лет в доме для престарелых. Она составила и записала этот список в надежде на то, что люди, услышавшие эти простые истины, пересмотрят свою жизнь и смогут исправить все еще при жизни. Хочется закончить передачу словами Марка Твена: «Через 20 лет вы будете более сожалеть о том, чего не сделали, чем о том, что вы сделали». Поэтому отбросьте сомнения, уплывайте прочь от безопасной гавани, поймайте попутный ветер своими парусами, исследуйте, мечтайте, открывайте. Удачи вам!